неправильно, не по назначению. И растрачиваем себя, не ценим себя. Потом, когда мы создаем семью, это будет не работать. Это будет не работать. Это приводит к неудовлетворенности в отношениях с браком. Это очень опасно, опасно это очень серьезно. Потому что сексуальные отношения, Бог придумал, это что-то очень величественное, это очень прекрасное что-то. Бог задумал их в браке именно. А дьявол пытается опустить это до уровня просто инстинкта, просто животного инстинкта, опустить эти отношения. На самом деле сексуальные отношения – это завет, кровный завет. Это посвященность. Причем раз и на всю жизнь, так Бог это задумал изначально. И поэтому очень важно хранить себя. Итак, в заключение, может быть, кто-то здесь сидит и думает, я уже давно не помню, что такое действенность. Может быть, вам ну, как бы, да, тяжело это слушать, потому что есть воспоминания, есть негативный опыт. Но я хочу сказать, что есть надежда, есть возможность вернуть утраченное. Не на физическом обязательном уровне. Я говорю о Душе, я говорю о Духе, о восстановлении. Что нужно сделать для этого? Это важно. Нужно осознать. Нужно признать перед Богом. Сегодня Виктор Возник говорил об этом. Очень важно, это первый шаг Богом. Нужно признать. Если вы сидите и думаете, да, возможно, у меня не было физических отношений, но вы знаете свои мысли, и вы знаете свои фантазии, и вы знаете свои чувства, и вы знаете свои действия, которых, которые были неправильны, которые Дух Святой, за которые Дух Святой осуждает. Очень важно не скрывать, не обманывать себя, признаться перед Богом. Очень важно признаться. Второе. Необходимо исповедать, необходимо покаяние, нужно высказать это Бога. Это шаг, это путь к освобождению, это путь к восстановлению. Необходимо высказать, нужно, нужна молитва, нужно исповедать этот грех, нужно покаяние. И четвертое, нужно принять прощение. В 1 Иоанна написано, 1 глава 9 стих, если мы говорим 8 9, что мы не согрешаем, то что? Лжем. Если мы не согрешаем в этом, в том, что мы на самом деле согрешили, то мы лжем. И Бог это знает. Но если исповедуем грехи наши, то Он продолжит. Будучи верен и праведен, что сделает? Простит нам. И очистит нас от всякой неправедности, от всякой неправды, от, всякой, от всякого греха. Понимаете, то есть все, что нужно, признаться перед Ним, исповедать, и Он, будучи верен и праведный, силен очистит нас. Я хочу сказать, те, кто хранил себя, те, кто сохранил себя, это не наша заслуга. Это только Бог силой своей, благодатью. что написано, что явилась благодать Божия, спасительная для всех человек, научающая нас отвергнуть мирские похоти, всяких говорить нет греху. Понимаете? Я ввелась благодать. Я знаю просто, почему я сейчас это говорю. Ты сидишь и думаешь, я не могу обещать, я не, я не знаю. Особенно, если был негативный опыт. Я знаю, что это сложно. Но Бог в нас, живущий Бог в нас, Он может это сделать. Он может восстановить, Он может простить. Он может дать новое начало. Хорошо поэтому я выбираю воздержание пусть это будет как посвящение пусть это будет как молитва я выбираю воздержание потому что я человек который имеет достоинство я выбираю воздержание потому что я верю в бог вот почему название конференции название вообще фестиваля праведный веры уже будет это нужно поверить нужно веру принять, что Бог действует в тебе, Он дает тебе силу. Я имею ценность от Бога. Я выбираю воздержание, потому что я выбираю хранить себя для глубоких отношений, основанных на любви, а не на похоти. И я выбираю воздержание, потому что я люблю Бога, Который возлюбил меня. Это посвящение до вступления в брак. Я выбираю воздержание. Вы со мной, я предлагаю помолиться сейчас. Тремя молитвами. Я хочу, во-первых, просить, чтобы Дух Святой напомнил нам, говорил нам о том, что, что было неправильно, чтобы мы имели возможность исповедовать это перед Богом. Я хочу молиться о восстановлении, достоинства, о восстановлении эмоций. Если были какие-то неправедные действия в нашей жизни, опыт. Я хочу молиться о том, чтобы Бог помог нам и мы продолжали жить благодать окей давайте помолимся аллилуйя господь спасибо тебе боже мой спасибо тебе за это время спасибо тебе за слово твое которое живо и действенно и острее всякого меча бою до острова оно проникает в разделение души и духа в состав мозгов и судит помер... намерения помышления сердечное Господи, Боже, нет ничего сокровенного от Тебя. Я прошу Открывай, Господи, открывай тайные мотивы, открывай, Господи, для нас самих наш, наши сердца, состояние нашего духа, нашей души, нашего сердца. Отец Небесный, Господи, я прошу Тебя прости за каждый грех, за каждую неправедную мысль, за фантазии, которые были греховные. Во имя Иисуса Христа, Господь, прости и очисти за сайты непотребные, которые смотрели, картинки ненужные, Господь, прости за действия, которые вызывали сексуальное возбуждение в поисках удовлетворения, Господь, которые не от тебя. Добрак — это грех, Господь. Я прошу, прости, Господь, каждого, каждого во имя Иисуса Христа, Господь, мы понимаем, что Твое слово есть истина, и доверяем Тебе, Господь, Боже мой, что Твоя судьба для нас лучше, чем мы можем предположить. И я прошу Тебя, и ходатайся сейчас за каждую сестру. прости, Господь, помоги принять прощение. Во имя Иисуса восстанови дух и душу, помоги жить путем чистоты, помоги хранить себя, иметь это достоинство, которое Ты дал нам от создания. Спасибо Тебе, Господь я прошу тебя, Господь, пусть твоя любовь изольется в сердце каждой моей сестры во имя Иисуса Христа. Твоя любовь, Господь, дай нам пережить твою любовь, твое прощение, твое принятие, которое делает нас способными противостоять греху. Ради тебя, ради любви к тебе, ради отношений с тобой. Во имя Иисуса, Отец. Отец, я прошу тебя, сделай это во имя Иисуса Христа. Аминь. Теперь две вещи хочу сказать, прежде чем Людмила выйдет. Вы можете писать записки, у нас есть скринька, ящичек. Если у вас есть вопрос, если у вас есть тема какая-то важная, что-то бередит вашу душу, пишите об этом, пожалуйста. И нам важно это знать, мы постараемся ответить на эти вопросы завтра, по теме, по этой теме. Если есть что-то, что мы не раскрыли, пожалуйста, пишите. Это первое. Во-вторых, если есть у вас... Вопрос. Если есть что-то, что, -то, что эм, беспокоит вас, вы понимаете, что у вас нет свободы, вас, вам, вам, вам нужна помощь. Не стесняйтесь, подходите к любому из служителей, к кому-то из команды, есть много пасторов, служителей, кому вы доверяете. Обязательно не оставьте это просто так. Выскажите это. Пусть вам помогут. Есть люди, которые готовы помочь. Никто не осудит. Во имя Иисуса Христа. Пусть благословение будет на вас. Аминь. Дуже Дякую, малі. Ще Шепеличку присядьте. Я попрошу, підніміть, будь ласка, руки, ті, для кого ця інформація була цікавою. Дякую, дякую, пустіть. Насправді, дорогі, нам треба пам'ятати, що ми живемо у світі повному гріха. І ми не можемо бути вільні від... Цього тиску і пам'ятайте, що ворог прийде, щоб звести, коли можна, і вибраних. Тому кожен з нас, чи ти хлопчик, чи дівчинка, в яких би ти умовах не був, піддається цій небезпеці. Якщо ми не будемо правильно навчені, якщо ви не будете правильно навчені, ви можете потрапити в небезпеку. Тому сподіваємося, що з вами цього не трапиться, і ви не тільки самі зміцнетеся в цьому, а й зможете навчити своїх подруг і своїх друзів, тому що час короткий. Ви вже чули, якщо ви вчора були на вечірньому служінні. Лірочка вже сказала, що якщо у вас є запитання, ви можете вже їх покласти в скриньку, а можете, якщо ви зараз не встигнете, підготуйте їх по своїх наметах ввечері, коли у вас буде вільний час. І завтра, коли ви прийдете сюди на третю годину, ви зразу ці запитання можете нам передати, тому що завтра у нас буде ток-шоу по цій же темі. Ми будемо говорити не тільки на ці питання, а й на багато інших. Тут ми вже отримали записки, коли можна цілуватися, коли можна зустрічатися, і як довідатися, чи цей хлопець може бути добрим батьком і чоловіком, і багато інших записок. Пишіть, будь ласка, свої запитання, і ми обов'язково завтра їх розглянемо. На сам кінець я ще маю зробити одну приємну справу. Я попрошу вийти до мене всіх, хто отримав сьогодні на початку таку фішечку, такий прямокутничок голубенький. Голубенький прямокутничок, будь ласка, до мене. Отакі, от отакий, як я тримаю, я показую, Отакий, от ну ви мені покажіть, чи це отаке, отаке таке. От таке, таке. Отакий-такий, Бог любить вас, дівчаточка, він для вас приготував дуже гарні подарунки. Я вам подам. Хорошо? Поки я роздаю подарунки, я хочу запитати, тут що? анкету, де казала сестричка, що вже друге не може отримати подарунок. Її тут нема? Там вона є. Дуже хоче сестричка подарунок отримати. Помоліться за неї, щоб вона завтра його отримала. Сьогодні бачу її знову не пощастило. Так, ще двоє лишилося, так? Двоє дівчатки, так? Будь ласка. Ви не думайте, якщо маленький нецінний. Спасибо вам, можете занимать свои места. Удочь. Что ходили? Ну вот, теперь мы подошли к концу нашего, и я возвращаюсь к Рафаэлке. Вы не да, я хочу тебе именно ее собрать. Подожди, нет? я тебе сказала, что если ты ее сохранишь до конца, не пожалеешь. Да, может ты съешь ее все-таки? Нет, я можем вам ветхую. Отдалось? <м aux> Просто понимаешь, э, да, я между прочим люблю Рафаэлку, хотела, бы, да, тоже хотела бы съесть. Э, но за то, что ты сохранила, за то, что ты сохранила, не да, надо, ну, да, ты, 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 ты получишь намного больше. <служие> Делайте так, если вы сохраните себя в браке, вы получите намного больше. <свят>